На сьогоднішній день плата спроможність українців на жаль зовсім невисока. А ціни на ринках навпаки ростуть як на дріжджах. щоб полегшити життя людей вже у кількох областях України. Розпочали проводити соціальні ярмарки. У Севастополі такі заходи проходять вже не в перший раз і стали доброю допомогою для мешканців міста, адже ціни на продукти тут на 10-15% нижче ринкових. Подробиці у актуальному інтерв'ю з начальником управління промисловості агропромислового комплексу та інфраструктури Севастопольської міської держадміністрації. Олегом Кужманом. Сейчас в ярмарках Севастополя участвуют 10-11 областей с нашей Украины. Основная наша задача это, безусловно, сегодня ценовая политика. На суповой или борщевой набор, как мы говорим сегодня, это основные виды: картофель, морковь, свекла, капуста. И цена, если вы видели, то есть вы можете пойти на центральный рынок, посмотреть, сколько стоит крымская роза. Поэтому мы хотим, чтобы картофель стоил не больше, даже до сегодня уже рубль 50. Мы уже не говорим о цене 2 гривны, как мы начинали. Мы говорим о цене на лук и на морковь по гривне, мы говорим о капусте максимум до гривны 50. Поэтому это основная цель, насытить рынок и до 1 декабря, чтобы все наши севастопольцы сделали определенные запасы, Продовольствия, чтобы так сказать, цена, которая сегодня существует с полей, только транспортные расходы, она э, соответствовала так сказать, уровню э, ну, той цены, которая сложилась на Украине, и никак не более. Мы начали проводить такие ярмарки. Вы видели, одна из больших ярмарок была с участием автономной республики Крым. Был министр на аграрной политики Крыма Кровец. Мы проводили ее на 300-летии СССР или, ну, скажем так, возле центрального рынка. Поэтому приятно было, что люди пошли не на центральный рынок, а все-таки на ярмарку. Поэтому хотелось бы, чтобы у нас люди все-таки вставали пораньше и делали запасы побольше, потому что наши коллеги просят, едут 20-тонники автомобилей, им нужно, безусловно, распродаться, потому что так сказать, никто машину обратно гнать не будет. Основная сейчас задача пойти в спальный район. То есть, следующая ярмарка будет у нас в субботу. Съезжается тоже несколько областей, и мы определили место, улица Силаева или Славянский базар. То есть, Поэтому я думаю, что жителям города будет удобно доехать туда, и транспортное обеспечение мы обеспечим. И, естественно, создадим все условия для наших коллег, чтобы эти машины прошли без проблем через посты, для того, чтобы их довели госавтоинспекция до ярмарки, для того, чтобы создать людям возможность и переночевать, и распродать свою продукцию. Поэтому мы приглашаем всех севастопольцев на ярмарки, как было обещано губернатором, мы будем проводить их во всех спальных районах города Севастополя. То есть основная задача, я уже сказал, насытить рынок и ну, не сбить цену, а установить цену так, такова, какая, какая она должна сегодня быть на территории Украины. Ну никак не больше.